пресс-конференции победителей чемпионата. Поздравляем вас с победой. Пожалуйста, слово капитану. Что вы можете сказать по завершении серии? Спасибо большое. Мы очень довольны, что удалось выиграть эту нелегкую серию и стать чемпионами. Вот. Она была тяжелая, все игры были очень тяжелые. И это очень классная команда. И в очередной раз они это доказали, что они не сдавались до последнего, несмотря на то, что был очень большой отрыв у нас. Вот. И я считаю, что с нашей стороны мы сегодня провели очень хорошую игру. Очень сконцентрированная команда, в конце немножко там где-то нас что-то начало. Да, знаете, чем ближе, чем ближе был титул, немножко может такие у кого-то были сомнения, еще что-то. Но в целом мы провели очень хорошо. И очень была живая лавка, и команда. Мы все были заряжены, очень было видно, что все, все хотели выиграть сегодня, закончить серию здесь. Поэтому я поздравляю всех нас, спасибо фанам, которые приехали, все болельщики, которые нас поддерживали по телевизору, всех родных, естественно, клуб, президента, всех. Всем большое. Спасибо, пожалуйста, главный тренер. Я поздравляю всех с победой всех болельщиков нашей команды, всех, кто имеет отношение к нашей команде, кто переживает за нашу команду. Президента он, п -п Поздравляю в первую очередь Он очень много усилий прикладывает Для того, чтобы команда могла Бороться за самые высокие места Я поздравляю парней, которые делают, Делали весь сезон Очень тяжелую работу Физически, плюс Психологическая работа Они над собой Я не знаю, каким это какие, Каких усилиям это стоит Чтобы они так держались И в тяжелые моменты могли находиться находить себе силы и бороться с таким соперником, как, как, Химик. Химик провел отличную серию, они были очень хорошо подготовлены к нам и они создавали нам неудобные ситуации для нас, они пытались менять нашу, нашу игру, останавливать нашу быструю игру.

Um, we did everything we could. You know, I won't. Джимми okay, uh, говорит о том, что он тоже очень горд своей командой и, uh, и ему не за чем жалеть в этой ситуации, что у них было. И uh, объективно Будивельник uh, имел больше, чем Химик для того, чтобы добыть эту победу. И индивидуально превосходил Химик. Yeah, and I just want to say, uh, you know, we were prepared as we could be, and you know, coach. Coach has done an amazing job this season and you know he's the best man for this job for for what we have and you know he got the maximum out of what we had, you know. And I say again, Booty Bootyvell just they had they had more than us. We did everything we could and it just just didn't work out. But I promise you, you know, with coach got the maximum out of us and, and we did the best we could. It's, Джейми еще добавил то, что они сделали все, что могли. Они готовились как могли к этим финальным матчам. И отметил работу, большую работу тренера. И сказал о том, что он, есть, он сделал максимум от того, что можно было делать с этим составом. И проделал просто огромный объем работы. Поздравляю будивельник чемпионства. Хорошая команда, хорошие опытные игроки. Да, безусловно, у нас были шансы если не будем обсуждать уже сегодняшний матч, если говорим полностью о серии, да, у нас была возможность выиграть этот чемпионат, но если мы отматываем назад каждую из игр, то вторая игра была проиграна в третьей четверти, пять минут до конца, когда у нас было ноль командных фолов, а у них был... Бонус, мы это плохо использовали, мы выигрывали всего 5 очков с третьей четверти, где потом пошел провал 8-0, и мы в концовке уже проиграли игру. Позавчерашняя игра, которая была, я хотел бы извиниться, я извинился перед командой за то, что был удален, и команда осталась без меня, и я хотел бы извиниться и перед болельщиками за это. Эмоции, эмоции немного да, захлестнули тут. Это как бы для меня тоже большой опыт, где нужно стараться все-таки быть сконцентрированным максимально на, на работе. К сожалению, в той игре у меня это не удалось. Поэтому, если бы так сложилось, то, может быть, позавчера мы бы пили бы из чемпионского кубка. А есть, как есть. Поэтому еще раз поздравляю Будивельник с чемпионством. Ребята молодцы, все молодцы. Поздравляю тренерский штаб руководства да, Будивельника с чемпионством. И хотел бы выразить огромные слова благодарности нашим болельщикам, да, которые особенно сейчас на финале серии, в полуфинале серии создали потрясающую атмосферу. И даже когда сегодня мы проигрывали 20 чем-то очков, они, они реально нам помогали, они несли нас, они давали нам ту энергию, без которой невозможно было бы сделать этот вернуться в игру скажем так поэтому огромные слова благодарности нашим фанатам да большое спасибо руководству клуба всем людям которые помогают потому что мы все прекрасно знаем о том что ситуация не совсем стабильная и как бы мы на протяжении всего сезона не почувствовали ни, ни малейшей сложности, скажем так, да, то есть руководство завода сделало все, да, огромные слова благодарности, просто человеческое спасибо за то, что мы ни в чем не нуждались и проводили, как и всегда, все года полноценную работу сезон, и поэтому спасибо. Хочу поблагодарить ребят и я горжусь ребятами и поблагодарить их за их работу. И если мы опять отмотаем все назад у нас самая молодая команда. У нас самая молодая команда была в Лиге Чемпионов, у нас самая молодая команда в чемпионате. И вы знаете, когда готовишься к игре, у тебя в стартовой пятерке против Удивельника в финале выходит Павлов 19 лет, Сидоров 20 лет, Петров 22 года. Вы знаете, мне кажется, это будущее, это показывает о том, что Клуб на правильном пути о том, что такие игроки играют в финале, они до этого финала дошли. Да, безусловно, не будем отбрасывать американцев, да, которые. Но я думаю, мало кто может похвастаться в стартовой пятерке тремя игроками, которым 22 и меньше. Поэтому я думаю, мы проделали хорошую, хорошую работу. К сожалению, не выиграли чемпионат. Да. Я Человек, который старается добиться максимум, э, неважно чем ты занимаешься, едешь на велосипеде, хочешь быть первым, карты играешь, хочешь быть первым. То есть надо стараться в жизни быть сердцем победителя. Поэтому я, безусловно, расстроен, что мы не стали чемпионами, но есть, как есть. Поэтому тут уже нужно сейчас успокоиться. Потрачено огромное количество нервов, сил, эмоций банально хочется выспаться, да, потому что нервы как бы и все остальное, подготовка, мало спишь, и надо сейчас успокоиться, уже проанализировать все происшедшее в целом и смотреть в будущее. Спасибо.